Мы сейчас ходили в лес, прошлись, сейчас здесь развели костерчик, разожгли, тут такой был костер, сейчас он уже затухает, мы сейчас тушим. Здесь набрали коры, здесь набрали коры, там набрали коры. Полный портфель коры получился. Такой бочонок, портфель. Блин, плохо видно, дым. Все, давай туши. Вот, видите, какой портфель здоровый. Еле закрыли. Сейчас, Шарик, пойдем домой. Все, тушим костер. Фу. Фуем, прям дым в меня. Ой. Главное, топор не забыть. Сейчас вот так все затушим хорошенько, потому что... Еще надо вот тут вот будет, где костер куда доставал до дерева. Здесь надо будет тоже. Вот тут надо вот закидывать. Надо полностью засыпать. Полностью. Тихо. Я слышал треск какой-то там. Все, уже дыма, считай, нету. Мы разожгли, такой костер тут был. Ну, он... Вот тут надо все засыпать. Все вот это аккуратней сыпь. У меня телефон. Вот так вот, чтобы снизу так, чтобы ничего не загорело. Ну-ка, теплая, не теплая? Ага, теплая. Да все, она уже считай, стоит. Да все уже. О, дым вот пошел. Да он уже загорит, только снега. Ну да. Ладно, пойдем домой. Коры набрали. Надо будет еще потом, смотри, на следующих выходных, да, мы, получается, возьмем с утра в 9 часов пойдем и будем вот так вдоль Корчинага идти до места, где снегоходы переезжают через реку. Нифига. И будем собирать грибы-трукотовики. А дойдем до туда. Ветки трещали. Дойдем до туда. Получается, чагу я видел там, когда мы на снегоходе катались. Чагу видел там, на березе. Большую такую. Надо будет собрать. И, получается, грибов-трутовиков наберем на лето. А вы знали, то, что если взять гриб-трутовик, ща, и его поджечь, то он, получается, вот, сейчас покажу. Ну, тут маленько другой гриб-трутовик. Ну, вот он, получается, гриб-трутовик, вот такой вот. Его, получается, поджигаешь. Вот он, гриб-трутовик, вот так выглядит. На сухих, старых, гнилых деревьев растет он. Гриб-трутовик. И его, короче, поджигаешь. Он дымит, воняет. Зато комаров нету летом. И вот мы набираем его, чтобы летом от комаров отгоняться. Все. Я помню, мы поселок задымили. Да, эти фигня. Воняет, блин. Все пропахло, и даже в доме пропахло. Хоть и в ограде разжигали этот гриб-трутовик. Он завонял на весь... Ну все, уже тут. Уже точно не вспыхнет. Угу. Все, закидали. Да вот эту вот. Да нет, там я уже закидал, все нормально. Я пошел сюда бересту собирать. Один из говорит, давай костер здесь разожгем. Ну я шутку. Ну, вообще. Разожгали. Все, топор забираем. Ой. Все, но зато погрелись. А то мороз минус 30 где-то. Да не, сейчас быстренько придем. Ладно, все, будем отключаться. Всем пока.